котики, с вами Альбит Таро. Подписываемся, лайкаем, комментируем. Благодарю также за комментарии, за отзывы. Очень это ценю, очень вас люблю. Так, сегодня мы посмотрим, кто или что стучит в вашу дверь на событийном волшебном зеркале Ленорман. Кто или что стучит в вашу дверь? Новости какие-то. Так, о чем новости? Так, новости. Возможно, так, какие-то бумаги, да? Сейчас посмотрим. Угу. Так, сомневаетесь, что у вас какие-то сомнения есть в этом? Сейчас скажу. Есть сомнение, что в близком окружении у вас вместо друзей как будто есть лисы. На самом деле это так? Да, женщина какая-то есть в вашем окружении. Вот это вот вы должны присмотреться к окружению рядом, да? Потому что женщина хочет забрать ключи вашего счастья. Но вы сейчас очень умная, и всю свою удачу вы сохраняете себе, да. А таких людей отсекайте. Вы должны сейчас знать все это, прорабатывать и не бояться, что кто-то что-то у вас украдет. Этого вы не должны бояться. Сейчас вы видите людей насквозь и все это отсекаете. Так, что еще у нас на пороге? Что стучит? Какой-то выбор. В чем? Выбор в развитии, смотрите, с мужчиной, да, развиваться ли, заводить ли семью. У кого-то это могут быть насчет беременности, насчет, может быть, с детьми что-то решаться. Вот, и вы выбираете. Но у вас все получится. Вот семейное древо благополучие идет. Хоть вы и сомневаетесь, получится или нет. Ну и что еще? Знаете, вот ваши мечты исполняются, вот в которые вы уже не верили и в которые вы уже... Угу. Вы сами себе, кстати, исполните мечты. Да, сами себе исполните мечты. Все, что вы пожелали или что вы загадали, вы себе исполните. Да, по солнцу это прям все сбудется и будет даже лучше, чем вы ожидали.